И как бы с вами будут все чинить всякие противоправные действия, то у людей просто-напросто у них срабатывает такая вот, ну, все, да, вот они как бы это, это реальная ситуация. Самое главное, чем вы распоряжаетесь, и что у вас есть ваш капитал, это не, мне кажется, все-таки не видеокамеры, не передатчики. У нас сейчас нет передатчиков. У нас есть путник, да, есть кайф. Мне кажется, что самое главное, это доверие. Вот есть у вас доверие, вам. Вам доверяют, ваш читатель, ваш зритель. Они будут вас, вас, вам, вас смотреть, вас поддерживать. Вы знаете, что то же самое э, романтики ДБ э, собрала больше миллиона гривен. Да? А, причем просто на доверии. У нас есть такой ну, хороший э, журналист, в Крыму работает, Осман Пашаев. Это очень э, интересный пример. Человек, который работал на телеканале АТР. Сейчас просто работает, еще у него в команде три человека, они просто работают, у них единственное все, что у них есть, это Facebook и Ustream. Да, то есть они стримят видеозаписи и собирают деньги. Ну, они собирают деньги тоже опять-таки с помощью Facebook, они собирают в месяц там около 100 тысяч гривен. В Крыму получить деньги очень тяжело, поэтому приходится для того, чтобы получить деньги с карточки, там, приватбанковской, например, выезжать на территорию Херсонской области. Но это тоже, тоже как бы это все возможно. Понятно, что это редкие, знаете, такие, это редкие случаи, это случаи исключения. Потому что Крым просто он интересен всей остальной аудитории. Да? Наверное, если вы просто будете, ну не знаю, стримить в каком-то каком, в каком райцентре, ну вряд ли вам удастся собрать, наверное, там достаточно много денег. Но денег собрать для своего существования, мне кажется, вам все-таки удастся, как там как журналиста, как оператора.